Я живу на втором этаже, и мой сосед сверху всегда был очень тихим. Слишком тихим. Я никогда не слышал ни шагов, ни музыки, ничего. Но последние несколько ночей я начал слышать очень слабый, ритмичный стук. Как будто кто-то отбивает такт по полу. Стук всегда начинается в 3:15 утра и длится ровно 10 минут. Я пытался подняться, позвонить в дверь, но никто не открывает. Сегодня ночью стук начался, и я взял телефон, чтобы записать его. Пока я записывал, стук внезапно прекратился. А потом я услышал его, прямо над моей головой. Громкий, отчетливый стук. А затем голос, шепотом, прямо из потолка. Я знаю, что ты слушаешь.